Поскольку у меня ультрабук Asus ZenBook, и неожиданно выяснилось, что у него нет звукового входа, поэтому гитару подключать некуда, было решено купить USB-переходник для подключения гитары. Среди совсем дешевых существуют две основные вариации. Первая представляет собой коробку с 6-миллиметровым входом и 6-миллиметровым выходом и является китайской копией продукции фирмы Behringer. Этот вариант мне не очень понравился наличием лишнего соединения, ведь гитарный кабель вам все равно понадобится, а также обилием негативных отзывов о просто кошмарном уровне шума и помех. Второй вариант – это, скорее всего, оригинальная китайская разработка и, во-первых, является единым законченным соединением от USB-порта компьютера до выхода гитары, а во-вторых, имеет положительные отзывы о качестве звука. Решено, покупаем. Приехала посылка на удивление быстро. Выглядит кабель вот так. Шнур 3-метровый, и мне понравилось, что кабель очень мягкий. Спаян разъем не то чтобы особо аккуратно, но и не на отъебись. Единственное, лично мне показалось бы куда более логичным поставить электронику сразу за гитарным выходом и удлинять не аудиокабель, а USB кабель. Благо стандарт USB допускает длину до 5 метров. Ведь в этом случае у вас отсутствует аналоговая линия, которая ловит помехи. Если кто помнит гитару Урал, то при достаточной длине кабеля на ней можно было слушать первую программу радио. А удлиняем мы цифровое USB соединение, стойкое к помехам. Но тут, видимо, сказалась знаменитая китайская экономия. Ведь для монозвука достаточно всего двух проводков, а для USB, да еще на 5 метров, нужен весьма качественный толстый медный кабель, да еще и в оплетке. Но что же внутри корпуса с USB-разъемом? В Windows производитель не определяется, но по коду производителя можно судить, что используется обычный аудиочип от C-Media. Теперь самый животрепещущий вопрос. Поддерживает ли это устройство ASIO? Ведь без ASIO задержки будут огромные, и использовать примочки в реальном времени будет невозможно. Ставим ASIO for All и проверяем. Да, устройство поддерживается. Кстати, обратите внимание, что помимо моно-аудиовхода есть еще и стерео-аудиовыход. Просто он не распаян на корпусе. Так что перед нами обычная USB-звуковая карта. И что-то мне подсказывает, что в обруганном ранее устройстве используется точно такой же чип. Ну да ладно. Проверим уровень шума. Он вполне приемлемый. Как же использовать кабель в Guitar Rig, Amplitude и тому подобных эмуляторах гитарных процессоров? Ведь по умолчанию они выводят звук в то же устройство, с которого получают, а у нас аудиовыход не распаян. Очень просто. В свойствах ASIO включаем вход нашего USB-переходника, а в качестве выхода звуковую карту компьютера. В настройках гитарного процессора, лично мне Amplitude больше нравится, выбираем аналогичные настройки. Вуаля, можно играть. Задержка близка к минимальной, по крайней мере на слух не ощущается. Ну и коли заговорили о задержках, расскажу, как использовать этот переходник с игрой Rocksmith вместо родного, дорогого и бестолкового кабеля. Во-первых, вам понадобится патч для игры. Тот, который заработал у меня, заменял следующие файлы. Теперь важный момент. Вам необходимо отключить все устройства записи и воспроизведения, оставив по одному. В нашем случае устройством записи будет наш USB-адаптер для гитары, а воспроизведение – звуковая карта компьютера. Обратите внимание, что аудиовыход адаптера тоже надо отключить. Ну, собственно и все, можно играть.
Даже настройка гитары работает. Задержка около 30 миллисекунд, как собственно и на родном кабеле. В принципе, игра ее учитывает, но если сильно раздражает, то необходимо настроить WaveRT. Это эксклюзивный режим работы звукового устройства, что-то типа православного ASIO, только майкрософтовское и поэтому от рождения косорылое.